Всем привет, ребята! Сегодняшнее видео у нас по такому движку от компании Mitsubishi, кому как нравится. Маркировка его 4М40, движок, это 2.8. В данном случае это турбодизельный мотор. Вот. Был сделан, как нам сказали, со слов владельцев, проехал 2 или 3 тысячи, что-то там застучало, загремело. Вон куски металла здесь вот такие. Будем с вами разбирать. Сначала сниму обвес, ну понятно, что он грюкнул. Нужно будет весь мотор продефектовать. Для начала снимаем навесное оборудование. Посмотрю, здесь турбинка. Тут мне не нравится, видите, черкается в корпусе и такой звук. Нужно будет им отдать на проверку, что-то с ней не то, она будет визжать. Не должен он по корпусу чухать крыльчаткой. В общем, заварите чай, кофеек, усаживайтесь поудобней, разбираем, дефектуем, смотрим, как обычно, моторчик. Все, погнали. Перевернул, ребят, покажу вам балансвал. Смотрите. Видите, полностью болтается, потому что втулку выкрутила в блоке. Вот в виде вот таких вот стружки, видите, поприлипало. В общем, продолжаем разборочку. Просто хотел вам показать, как там стучал этот балансировочный вал. Работает только на передней части. Конструктивно, ребят, имеется чугунный распредвал. Здесь стаканы с регулировочными шайбами. Клапана регулируемые. Цепь двухрядка. Ребята молодцы, видите, даже откручивание болта. Указали стрелочку. Вот так вот показали, что откручивание в обычную сторону нормально. Откручивать, ну, бывает, а может, не, наверное, откручивание все-таки, чтобы правильно, чтобы не сломали. Что хотел сказать, также голову можно снять. Я смотрю, что болты идут мимо распредвала, можно открутив эту шестерню, откинув ее, открутить эти болты все и снять головку вместе с распредвалом и стаканами. Это очень хорошо, грамотно просчитано. Это так, из конструкции. Так как 2.8 мотора у меня не было никогда, я вам просто хочу это все показать, как делалось. Заботились о механиках. Продолжаем. Снята ГБЦ. Ребят, смотрите, что у нас тут еще по цилиндру. Вот такие задиры. Видите, нужно будет продрало. Да. С этой стороны. Вон. Видите, что творится. И вот в четвертом тоже у нас тут вот такие дела. В общем, конструктивно устроено здесь вот таким вот образом. Комбинированный привод. Это цепь и шестерни внизу. На цепи имеются окрашенные звенья. Вот два вверх, одно вниз. На шестерне здесь на звезде есть точка. А так везде все четенько 1-1. Вот точки. Все как бы грамотно сделано. Вот эти вот успокоитель и башмак натяжной устанавливается сразу вверху. Цепь накидывается, можно головочку ставить. Здесь проблема у нас в том заключается, насос масляный новый стоит, но балансировочный вал, который приводит действие от коленвала, видите, через промежутку, балансвал идет в конец, да, через весь блок. И у нас здесь вывалило втулку. Поэтому, учитывая вот это вот разбалансировку, вал телепался, да, могло где-то что-то здесь нарушиться, тоже нужно будет смотреть. Могло разбить это посадочное место, зависит от того, где он центруется. Нужно будет, я еще разберу, посмотрю. Если здесь есть еще одна втулка, да, какая-то в блоке, то это, конечно, было бы неплохо. Но то, как он болтается, такое ощущение, что он болтается в этом месте. Если разбило здесь насосе, то насосу тоже хана, сами понимаете. В общем, конструктивно здесь все. Здесь вот где-то должны быть, да, вот троечка. Здесь единички есть. Также на шестерне вот тоже есть троечки. Здесь тоже должна быть где-то. Это еще один балансировочный вал у нас получается. Здесь вот есть точечка такая, точка. И здесь вот две точки. Все понятно, в принципе, по установке. Здесь тоже вот есть точечка, которую нужно совмещать при установке. Вот вижу 5, 6, 6.
Ну, то есть везде сделаны меточки. Все как бы грамотно. Так, маслоотражательная шайба. Давно не встречал. Так, здесь вот 1, 5, 5. Косые зубы. Тоже нужно иметь в виду, что нужно сводить. Ну да, вот единичка с единичками нужно прослеживать. Правильно, пятерочка с пятерочки. Ну, то есть все понятно. И, наверное, вот эти шестерочки, две, между ними надо ставить точку. Как я понимаю. Ну, все, разобрался. Не спеша разбираю, чтобы все первый раз, так сказать, такой мотор делаю. Нужно смотреть все эти вещи, сразу запоминать. А лучше записывать так, как я на камеру, чтобы потом не ошибаться. В общем, все, продолжаем разборку. Посмотрим, что у нас там будет по насосу. Вот это вот я переживаю. Новенький все-таки стоит, жалко, если ему хана. Вот поближе, ребят, показываю, как сожрала вал балансировочный. Видите, хана. И то, что я и говорил, что здесь, в этом месте, теперь у нас разболталось на новом насосе. Видите, болтается, огромный люфт появился. Это опорная тоже получается передняя шейка, а это вторая была. Сами понимаете, когда основную выбила, то здесь разбила и в насосе сразу. Хочу вам показать, как реализовано на шестернях. Видите, для смазки специальные такие есть цикловочки. Какая вам шестерня коленвала, а? Как делали раньше. Моща, везде запас прочности прослеживается. Этот балансировочный вал нормально все. Вот. Не знаю. Подписанные балансировочные валы. Вот, то ли фамилия человека, то ли не знаю, что тут указано. Но непонятно. Менялись здесь втулки, не менялись втулки баланс валов. Но то, что вот это развалилось. Ну ладно бы это. Еще вы видели у нас с поршневой проблемой. Задира. Возможно, опять маленький зазор сделали. Вижу, на коленвале указано 0,25. Шлифован был. Но это мы доберемся дальше до коленвала. Надеюсь, хоть по коленвалу проблем не будет. Ну, в общем, продолжаем разборку. Головку я оставил на потом. Головка это у нас будет в конце. Разберу и посмотрим, подытожим с вами. Но пока продолжается разборка основной части низка. Итак, что, стружка в моторе ничего хорошего, сами понимаете, не делает. Вот такие коренные у нас. Нашел банджо-болт, у которого забито все, так вот стружка внутри. Смотрите. Внутри он заклинивший. Сами понимаете, что никакого охлада поршней не может быть при таком условии. Он забит полностью, он не дует маслом. Не продувается и воздухом пытаюсь выдуть, он мертвый. Один здесь подклинивает и два нормально дуются. И как-то так получается расположение, что именно вот этот самый страшный поршень находился именно на первом цилиндре, там где этот банджо-болт у нас забит. Вчера резко отрубилась у меня камера, сегодня продолжаю я съемочку. Ребят, чтобы подытожить то, что по мотору у нас, я разобрал ГБЦ еще, тут есть вот трещинки в форкамерах, но это болезнь такая себе, это постоянно. Они с этими трещинками ходят как бы без проблем. Вот такие вот фаски широченные, не пойму, резали, не резали, или притерли просто клапана, и все, никто ничего не делал, судя по всему, по головке, в плане подрезки фасок там, не знаю. Вот такие клапана у меня, какие-то вляпанные, за 2000 вряд ли такое могло произойти, если правда ее как бы нормально капиталили. Может просто плоско шлифанули, притерли клапана, сальники новые подкинули и все. Ну по виду так, не знаю, глобально я не думаю, что здесь что-то делалось. Не вижу я трех углов. Ладно, но голова тут такое. У нас проблемы в большей степени вы видели по низку. У нас есть задир 9550. Это был ремонтный поршень, который уже задратый. Также у нас проблемы, втулку вывернула, разбила посадочное место в блоке. Там отверг, там новую втулку, даже она провалится. Ничего не сделать в чугуне. Никто этого делать не будет. Ну, может кто-то и умеет, но смысла нет. По блоку проще найти другой блок. Люди ищут сейчас с разборки другой блок. Нужен балансвал. Получается правый, который раздолбал. Масляный насос тоже раздолбан у нас из-за того, что на шейке на передней тоже он болтался.
из-за вываленной второй шейки опорной был излом по первой. Носик гулял и разбило в насосе тоже посадку. Хоть насос и новый, но ему хана. В общем, вот и получается такая картина, что поршневая, да, с задирами, перегрев, банжа болт у нас забит в хлам. Один подклинивает, один вообще какой-то стружкой был забит. Как раз по первому цилиндру, где и произошел этот сильнейший задир поршневой по поршню. Те в меньшей степени, но больше всего пострадал от первой. Думаю, это связано с охлаждением. Зазоры, кстати говоря, в блоке я проверил в этом случае. Здесь зазор там 9-10 соток. Свободный зазор. Поэтому вот единственное, что у меня вопрос еще 95-50, мне кажется, это ремонтный размер поршневой. Возможно, поправьте меня в комментариях, если ошибаюсь. Может там и 95, но мне кажется 95-50 это тоже ремонт. Не стандарт. Вот так вот. Ну, в общем, с блоком с этим никто не будет заморачиваться. Скорее всего, найдем другой. Голову сделаем, обслужим, перережем фаску, клапана шлифану, притру заново, да, посмотрю плоскость, если ровная, в принципе, померяем. Она только шлифована, может ничего не будем делать. С плоскостью почистится, все это как бы проверится. Ну, вот такой вот у нас первая часть по разборке дефектовки Pajero 2.8. Двигатель 4М40. Ну, если будет вторая часть, как обычно, сниму вам продолжение. А те, кто смотрел, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии, колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. До скорых встреч, будьте здоровы, не ломайтесь. И мирного неба над головой.